Рассмотрение проекта коллективного договора на 2015 год продолжается, и 23 марта конференция проходила на обогатительном производстве. В обсуждении приняли участие работники службы эксплуатации средств измерительной техники, обогатительного производства и отдела технического контроля. Акт проверки выполнения коллективного договора за 2014 год зачитал исполняющий обязанности главного инженера обогатительного производства Александр Перерва. Прозвучала информация об основных производственных и экономических показателях нашего предприятия, обеспечении занятости трудящихся, оплате труда, социальной политике. В акте проверки указано, что обязательства администрации и правкома, предусмотренные коллективным договором, в основном выполнены. О работе комиссии над проектом коллективного договора на 2015 год присутствующих информировал директор филиала ВГМК государственного предприятия Объединенная горно-химическая компания Андрей Старчак. За базу мы брали существующий договор, который был в предыдущий год. В предыдущий год. И э, составили список изменений, которые мы планируем, предлагаем туда внести. Э, есть изменения, которые не, несколько ухудшают договор, есть ряд изменений, которые улучшают. Мы изначально составили э, себе задачу убрать пункты, которые мы ну, заранее не уверены, что мы их э, будем выполнять, что мы их выполним. То есть, есть ряд очень много пунктов, которые технически никогда не работали и технически невыполнимы. Поэтому приблизительно 75 процентов изменений всех это техническая чистка договора. Вот. второе мы пытались найти какой-то относительный компромисс между галузевой угодой как-то это было чуть-чуть привязано сдвинулось в сторону галузевой угоды поскольку договор сильно выбивается в лучшую конечно сторону от галузевой угоды вот и мы имеем определенное, будем так говорить, общее давление со стороны министерства, чтобы мы как-то потихонечку начали двигаться в сторону стандартов, которые приняты в Узбекистане. На сегодняшний день эти изми... договор, который мы предлагаем, он можно так сказать почти не отличается от того, что был, и в целом в совокупности отрицательных и положительных моментов он стал лучше на наш вот, поэтому мы предлагаем его к рассмотрению. По, э, каждый год мы пересматриваем этот договор, каждый год мы будем его обсуждать. Вот, и, и этот договор, который мы сейчас э, планируем принять новый, он э, рассчитан э, на работу на один год. Председатель Профсоюзного комитета Клименко Федор уточнил, что на рассмотрение вынесены самые актуальные вопросы и перешел к обсуждению тех пунктов коллективного договора, в которые планируется внести изменения и дополнения. Участники конференции воспользовались шансом напрямую пообщаться с руководством комбината и активно приняли участие в обсуждении. Большое внимание вызвала информация о повышении заработной платы. Присутствующими были заданы уточняющие вопросы по этой теме. Интересовали также пункты договора, в которые входит выплата по в услуге лет, рождественская благотворительная помощь для неработающих пенсионеров, ежегодная помощь на оздоровление и другие злободневные вопросы. Директор филиала, председатель профсоюзного комитета и директор обогатительного производства обстоятельно и детально ответили на все вопросы участников конференции. В ходе собрания избрали делегатов на конференцию по принятию коллективного договора на 2015 год. В итоге Андрей Старчак призвал присутствующих поддержать коллективный договор с изменениями и дополнениями, так как считает данный проект компромиссным и сбалансированным.